Друзья, рад всех приветствовать на своем канале. Сегодня мы с вами избавимся от скрипов в деревянном полу. Так как сейчас время менять полы недешево стоит, если на ту же фанеру, или заливать стяжку, укладывать потом плитку. Вот смотрите, какой пол скрипучий. Он весь скрипит. Все это можно устранить. Сейчас будем прокручивать через арголит, чтобы не снимать и не укладывать потом новый. Здесь раньше лежал ламинат. В первую очередь в длину доски идут вот так вот. Значит, через каждые 50-60 сантиметров проходит лага, которую нужно укрепить саморезами. Укреплять лучше, конечно, желтыми саморезами, но они, конечно, тоже недешево стоят. Мы будем укреплять черными саморезами. По практике уже 10-15 лет. У меня вот и вообще на объектах делали. После этого минимум там 10% появляются скрипы. Если их после прокрутки нет, так их и не будет. Проблема в том, что если там, конечно, лаги сделаны из кусков, иногда делаем пенную подушку. Возле лак засверлим отверстие и туда загоняем пену. Но это, еще раз говорю, это для тех, у кого бюджет не для, чтобы пол более-менее ровный, и он очень скрипучий. Так, ну что, все по порядку. Как правило, первая лага, она от стенки отступает. Тем более, если есть трубы. Вот здесь вот проходит первая лага. Дальше идет вот вторая лага. Как я ее нахожу? Ставлю примерно на глаз, вижу 50-60 сантиметров. Ставлю такую направляющую, сверлю. Вот здесь. Видите, не попал. Вот он, глухой звук. Сразу видно, что попал. Дальше я отступаю и смотрю где-то вот здесь. Вот он, и еще убеждаюсь. Вот он. А вот здесь видите, он проскакивает. Оп. Все, здесь вот мы не попали. Все, смело чертим черточку и накручиваем через каждые 1,5-2 сантиметра. Если были бы доски видно, то я на доску по 2-3 самореза трачу. Досок сейчас не видно, работаем по арголиту. Значит, вот так вот. Единственное, что можно попасть в расщелину. Самое главное, на это обращайте внимание. Значит, рядышком саморезьте. И вот так вот весь пол. Вот так вот он здесь скрипит. Где-то больше, где-то меньше. Так, по поводу длины саморезов. 55-е или 60-е можно. Так, как правило, доска. Здесь 30-ка. Поэтому длину самореза можно будет посмотреть, когда будете притягиваться к лаге. Если она притягивается, значит достаточно 55-х. Если нет, значит 60-е, 65-е. Но не больше. Самое главное еще, чтобы шляпки были заподлицо. Можно делать большим сверлом, сначала проходить насечки, делать выемки.
и потом прокручивать. Тогда они его точно будут у вас полностью закручены. И еще один момент. Лаги могут быть криво, вкось и из кусков сделаны. Поэтому не проверяйте обязательно сверлом. Так, друзья, ну что, прокрутил часть пола. Сразу видно, что скрипы ушли с этой части. Если, еще раз напоминаю, скрипы до конца не ушли, возле лак сверлите отверстие побольше и под лагу загоняете пену, задуваете, потом срезаете. Надеюсь, вам этот ролик был очень полезен. Не забывайте ставить лайк, подписка, ну и обязательно комментарий. Всем спасибо за просмотр.